Всем привет! Меня зовут Василий Шевелилкин, актер театра и кино, педагог в театральной студии «Этюд. Арт-пространство Камин». Мы сегодня в том же составе, я и художественный руководитель Юлия Игоревна Казакова. Юля, привет! Привет. Мы решили сегодня поменяться местами, как вы видите. Мы немножко добавили другого света, так как все-таки мы находимся в театральной студии, потому что наши дети нас раскритиковали и сказали, что слишком светло, свет не тот, и вообще вы очень долго говорите, и вообще мы... Лучше поменьше. Меньше слов, больше света. Да, в общем-то, мы олды, поэтому мы только учимся, и слава богу, что у нас есть кому нас поправлять. Я предлагаю сегодня перейти к такому формату. В прошлый раз ты сидела на этом месте, на это кресло. На самом деле это такое значимое кресло в нашей студии. Все, кто плохо себя ведет, они уходят на это кресло наказания. Ну, по крайней мере, на моих занятиях они знают, как только слышат слово «кресло», это значит... Сразу порядок восстанавливается. Да, надо включиться. Поэтому сегодня можешь ты задавать мне вопросы, но прежде чем мы начнем разговаривать по сути и задавать, может быть, и друг другу вопросы, мы бы хотели бы вас попросить, чтобы вы поставили пальчик вверх, подписались, колокольчик. Говорят, что алгоритмы YouTube таким образом поднимают видео, рекомендуют видео. А нам очень важно. Почему? Потому что мы хотим, во-первых, понять, стоит ли нам продолжать то, что мы начали, и вообще понять, интересно ли то, о чем мы говорим, и интересно ли вообще разговоры о театральной студии, о театре, об искусстве. Юль, у меня такой вопрос. Мы как-то затронули, что дети выпускаются, и они остаются всегда на связи, и они периодически приходят. Вот какой процент детей остаются в общении после того, как выпускаются? Наверное, в общении остаются, больше половины точно. Почему им так важно? Почему, во-первых, грубо говоря, ни один институт не дает никакие гарантии. Ты закончил, выпустился и собственно, и пошел. Да. Понятно, в школе, в институте есть вот эти там встречи выпускников. Почему именно у детей остается вот этот шлейф вернуться, прийти, поздравить там с каким-нибудь праздником, с днем рождения? Вот с чем связано вот это вот? Да, тут я могу только умозрительно, надо у них спросить, конечно. Мы спросим. Когда будем, мы вот записывать. Да, мне так кажется, что как-то построено у нас так исторически сложилось, что формат нашего общения выходит за пределы обучения, конечно. Они приходят маленькие, да, мы с ними растем, переживаем переходный период, все их проблемы, трудности. Они всегда знают, что я на связи с ними 24/7, в любое время дня и ночи. Если даже как что-то случилось, то, что нельзя рассказать сразу или невозможно родителям, да, мы с ними обсуждаем, честно. Иногда родители не все знают, что мы обсуждаем. Если это проблема, которую, да, там общим собранием и советом можно решить, не посвящая родителей, мы стараемся это сделать. Если это не касается каких-то, да, там, жизни угрожающих моментов и так далее. У них, да, есть свои секреты. Это такой возраст, когда у подростка должен быть какой-то взрослый, но не родитель, с которым можно посекретничать, обсудить, спросить. И да, мы этим занимаемся. Помимо тренингов, помимо спектаклей, помимо всего. Наверное, это важно. Более того, они же очень сдруживаются здесь. Они не только со мной лично не расстаются, они друг с другом общаются. Это как говорят, что лучшие друзья, это которые, когда ты их заводишь до 18 лет, они остаются потом на всю жизнь. Меня очень радует, что они вот уже отучившись, закончив институты,
Если кто-то устроился там на работу, он всегда предложит, да, если Мгм. есть вакансия, они звонят друг другу, Мгм. друг друга зовут, и это прям очень классно. Они Мгм. приходят все вместе, им не только с нами пообщаться хочется, но и между собой тоже. У меня часто возник такой вопрос, а почему ну, вот подростку нужен ну, какой-то взрослый? У меня вопрос, а где родители? Нет, родители по большей части на месте. Все с родителями в порядке, но, ну, бывают, конечно, исключительные случаи. Ну, тут не будем уже, да, Мгм. личные секреты раскрывать ничего не будем. Дело Я все просто к в чему да. спрашиваю? Есть ли разграничение между, ну, есть, во-первых, педагог, а есть наставник? Все-таки, занимаясь образованием, да, ну, мне кажется, мы же даем какие-то знания, но не воспитание. Воспитание, мне кажется, это, ну, это в семье. Ну, Вот для меня вот, вот эта дилемма и с точки зрения в общеобразовательной школе, и там в институтах, колледжах, и там, я не знаю, техникумах, по большому счету ведь преподаватель, он дает знания. Обязан ли он принимать участие в жизни человека? ну, вот дело в том, что я себе на этот вопрос ответила однозначно «да». Поскольку они приходят в возрасте формирования личности, мировоззрения, всего, ценностей каких-то. Так получается, что с момента попадания в школу Мгм. они с родителями проводят меньше времени, ну, так построено их расписание, все, чем с педагогами. Ну, полдня И точно, да, да. и если потом они приходят домой, уроки, поужинать и так далее. И да, есть выходные, конечно, но жизнь все сложнее и сложнее. Родители на работе проводят, как правило, сейчас больше и больше времени, чтобы просто содержать все это. Ну, Поэтому, ну, знаете, детсады да, школы были созданы для того, чтобы... ну да, поэтому если совсем не обращать вот для меня все-таки вот учителя такой старой формации, с большой буквы учителя, они не Мгм. только предметом занимались, это всегда еще что-то плюс к этому. Потому что то, что ты говоришь ребенку в процессе его формирования, ну, это, в общем, большая ответственность. Потому что они-то слушают и верят, и слушают каждое слово твое. Ну, сейчас тоже в такое сейчас, как бы, если мы говорим про сегодняшнее время, если раньше все-таки детский сад, воспитатель, учитель в школе, это, ну, как минимум, все-таки уж не, если не, там, не вот, не, ну, я не говорю, что там превозносить надо, да, но в любом случае это было как минимум хотя бы какое-то уважение. Сейчас оно настолько минимизировано, что шаг вправо, шаг влево, виноват кто? Да, да, есть такое дело, но здесь, как сказать, это не вина ни учителей, ни родителей, это наша общая беда, я бы сказал так. То есть Так такая построена веха. система образования сейчас. Да. Ну, Тут ну, много всяких, образование. это много всяких факторов, этому служат, но поскольку, допустим, школа находится всегда под угрозой, что в департамент что-то напишут, какую-то жалобу, Мгм. они будут всячески, да, идти навстречу родителям, чтобы только избежать жалоб в департамент образования. М. И здесь очень сложно. То есть они тоже так Да, лавируют. если когда-то директор все-таки мог встать на защиту своих педагогов, то есть если он Мгм. человек принял на работу, он ему доверяет, то он его и поддерживает в конфликтных ситуациях. Сейчас такого нет. А, кстати, а были какие-то истории, когда ну, в студии возникали, допустим, какие-то трения между педагогом и ну, студийцами, может быть, неразрешимые вообще? Вот был прям какой-нибудь такой прям вообще? Или же нет? Ну, я бы сказала, не припомню я прям неразрешимых каких-то трагических ситуаций. Потому что всегда, видимо, все-таки Бывает, есть диалог. я всегда за то, чтобы у человека, у ребенка прежде всего, и Мгм. у родителей был выбор. Театральных студий полно. Чего там греха таить, в Москве тем более. Ну да. Поэтому, как, наверное, врача и стилиста мы выбираем вот того, который нам по душе. Ну, Так, потому что все-таки это да, доп. Образование, это не ну это основное, ведь да. все-таки, как сказать, театр, он работает с душой, с эмоциями, с Мгм. чувствами. Как тут можно навязать? Должен быть контакт все равно у Мгм. педагога с ребенком. Поэтому мы всегда даем первое пробное занятие бесплатное, чтобы ребенок побыл и сказал потом честно маме с папой, это его Мгм. или ему нет.
Потому что подходы и принципы, сколько руководителей студии, режиссеров, столько и подходов. Все работают Ну да, по-своему. потому что все работают же с Конечно, индивидуальностью. конечно. Понятно, что есть там системы Станиславского, там метод Чехова и того Это всего. все, да, Да, это все, как бы, мне когда-то довелось внезапно сдать экзамен по педагогике, я сразу честно сказал комиссии, я понятия не имею, что это такое, что это за наука такая. Для меня это только то, что ты опытом нарабатываешь свои какие-то подходы и методы решения. ну потому что Да, это творчество. да, Если там, я не знаю, грубо говоря, в математике дважды два да, 4, да. нужно научить, что дважды два Здесь, 4. Здесь как ты здесь я не объяснишь? понимаю, какой свод правил нужно прописать, и Потому что под каждого да, да. в любом, ну не, Ты, не подстроиться, а найти вот тот самый ключик, когда если эта дверка открывается, тогда... конечно, тем более, что, ну, как сказать, дети сейчас и дети, допустим, там 20 лет назад, это очень разные дети. Очень поменялось много и в мире, и рождаются они другие, воспитываются в другой среде. И ты каждый раз с новым потоком детей учишься, перестраиваешься и смотришь, как к этому поколению искать, Мгм. какие ключи, на каком языке. Есть какой-то код, который надо разгадать. Ну да, то есть получается, Это что... постоянная работа. То есть меня когда спрашивают, бывают такие вопросы от родителей, а что вот одно занятие столько стоит, вы там что-то 2 часа с ним поделали и все. Они не понимают, что такое работа педагога. Это 24 часа. Ты про каждого ребенка что-то думаешь, анализируешь, а почему на этом занятии вот он вдруг там отстранился, не слушал, был грустный, был чрезмерно веселый, что не так. И постоянно это крутится в голове. Это Интересно. кроме А как набор же это? упражнений и так далее. А как же своя жизнь? Ну, это диагноз. Да, своя Ну, жизнь, она уже сливается с этим всем. Это настолько часть своей. Либо люди, ну, которые с тобой рядом, они это принимают как факт, как данность. я вообще вот сейчас сравнил, это даже не столько вот, ну, с детской студией, мне кажется, это в любом творческом коллективе, Да, но в театре, по крайней мере, все то же самое, даже работая и со взрослыми. Мне кажется, если там режиссер в театре, в коллективе, художественный руководитель театра, мне кажется, там все то же самое. театр – это Когда... семья, иначе никак. Ну, я с этим тоже достаточно немножко так. Что значит семья? Э, Это работа. Ну, это работа, но ты же понимаешь, что отношения в труппе театра и в офисе, они все равно по-другому немножко складываются. Все люди эмоциональные, Для все этого Для чувствительные. этого нужны тимбилдинги в Это компании, и, да, это я соответственно, согласна. вот хорошая тема. Если такие, скажем, программы здесь, в арт-пространстве Камин, когда, допустим, какой-то компании нужно сплотить Абсолютно. коллектив так, чтобы он Да, был такой же театральный. А да, по поводу того, что есть разница, ну, я всегда говорю, что вот студенты Бауманки, студенты театрального вуза, это совершенно разная атмосфера. абсолютно разные. Это, ну, там это какая-то уже общая становится кровь, я имею в виду в театральном, Я потому в что, этом смысле, да, семья, я имею в виду вот это все. Как во всякой семье, там есть скандалы, да, эмоции, а все да, но потому что, если мы говорим про Бауманку, они все-таки, ну, там, технари, да? да, А у нас, так как мы работаем еще с эмоциями, конечно, и когда мы конечно, эмоционально перед друг другом оголяемся конечно, в этюдах, в тех или других конечно. работах, соответственно, вот эта связка, она Да, становится мне еще, более... когда меня учили еще, мне педагог сказал: "Вы на сцене все голенькие". Это правда. Я знаю даже одного мастера в одном институте, это мне рассказывали студенты, у них это я подумал, это, блин, как отличить. У них один педагог решил сделать вот такое упражнение. Весь курс заставил выйти голенькими. Двое только отказались, остальные вышли. Для чего это делать, я не очень понимаю, потому что это какой-то идиотизм. Говорится, надо эмоционально, а Ну, не, не не физически. физически, да. Вот, видимо, педагог решил настолько раскрепостить и снять все
барьеры. Ну, Для я не чего? знаю, для чего одежду снимать. Ну, ладно, это все-таки студенты эти Да. высшего учебного заведения, это Господь с ним, что они там делают. Только потом они приходят, и мы видим очень прекрасные, замечательные спектакли, когда не рассматривается человек, а показывается совершенно другое. Но это другая история, что-то мы ушли. Мгм. Хотелось, вот мы говорили по поводу этих выпускников, выпустились и все, и ушли. Я их обожаю, не надо. Да, я просто увидел Ненависть. где-то в соцсетях, мне высветилось, что, я сейчас недословно, Мгм. поправишь, что мне не страшно за их что-то будущее, как-то вот там Мне не было. страшно доверить им будущее. С чем связано? Ай. Я имею в виду, ну как, мы же не знаем, какое у них будущее будет. То есть за время, если, допустим, ребенок приходит там с первого класса, идет до, ну, там, до 11, Мгм. до 18 лет выпускается, то есть он проходит такой, помимо театральной студии, он проходит некую какую-то школу жизни, Да. которой он уже более приспособлен к... Ну, и это тоже. Но здесь я хочу сказать чуть-чуть, отвлекаясь от основного вопроса. Там речь шла, у них было задание, как они создать некую скульптуру или памятник будущему, как они это видят. Мгм. И они сделали такую штуку, и как я говорю, объясните, что это. Они говорят, будущее в руках человечества. И я, глядя на них, подумала о том, что если вот в их руках будет будущее, то я за это будущее буду спокойна. Скажу почему. Театральная студия все-таки, помимо того, что они раскрепощаются, им становится проще в жизни, там коммуникации, это все понятно. Мгм. Кроме этого, они учатся думать, они учатся сочувствовать, они учатся помогать друг другу. Они просто выходят. Вот это пусть не прозвучит как какое-то пустое хвастовство, но за всех выпускников, которые от нас вышли, из них больше половины не пошли в эту профессию. Но то, что они все вышли хорошими людьми отсюда, просто по-человечески. Мгм. Самые простые параметры, да, берем. Они помогают, они не делают подлости, они сочувственные, да. Мгм. Они умеют быть добрыми, хорошими, умеют любить, умеют помогать. А может быть, Это это важно. связано все-таки, если уж мы говорим про театральное дело, вообще театр и искусство как таковое все-таки воспитывает в человека что-то, ну, все вот эти перечисленные Да. хорошие, Души прекрасный порыв. светлые, Да. а, Ну, да. Очень важно, что они думающие. у меня просто сейчас возник вопрос, а вообще важна ли культура как таковая? Конечно. И какое она должна занимать место вообще в обществе? Определяющие желательно. Ну, мы всегда по остаточному принципу. Извините, пожалуйста, но да. Есть такое понятие, как общекультурный уровень. Вот, да, Как, что собственно, в туда, этой, да, да, сейчас это, из зарубежного театра литературы, ну, та же самая вот Древняя Греция. да. Ну, это же вот это вот раз в 4 года, 4 года, 4 лет, раз в 4 года приехать на Олимпиаду и вот Да, это все, это же какие вообще умы были. да. Просто с пустого места, не обладая, да, каким-то багажом знаний хоть о чем-то, Мгм, помимо там, математики, физики, это все тоже нужно, мгм. естественно. Но все-таки я понимаю, что сейчас век не читающих людей. Это тоже объективная реальность. Ну, Я не из тех, кто будет осуждать и гнобить. Вот вы не ну, читаете. потому что сейчас Так, видео, да, картинка, сейчас все стали визуалами, да, потому что да. Так проще. жизнь поменялась, и да, это надо признать как факт. Но тогда мы изобрели, я для себя здесь на тренингах такой метод. Есть прекрасное упражнение на внимание, печатная машинка. Мгм. Мы раздаем алфавит, я им говорю фразу, и Ну, они не, потом они делают, да. отхлопывают. Так вот мы теперь делаем.
Я беру цитаты разных хороших людей, зарубежных авторов, которых не слышали, к сожалению, потому что в школьной программе нету теперь зарубежной литературы. Серьезно? Серьезно. Вот те И новости. мы берем фразу, цитату, и я хотя бы коротко рассказываю, кто это и что он написал. Мгм. И если их заинтересовало, они хоть аудиокнигу послушают, хоть фильм посмотрят. Да в том же самом где-нибудь найдут, сейчас Да, же аудиокниги даже да, есть в да. видеоформате, Ну, которые... хотя бы мы за последнее время узнали, кто такой Эмиль Золя, А кто потом, такой Ремарк, да, если надо, то найдут, да. потому что Найдут, все-таки, найдут. По крайней мере, они вспомнят, где-то я это слышал. да, потому что мне библиотекарь в этом, когда я учился, мне сказал, слушай, высшее образование ведь не все знать, а знать, когда и где Да, найти. совершенно согласна. Соответственно, ну, как бы понятно, что... Наша задача дать им соприкоснуться хотя бы вот, ну, чтобы они не первый раз в жизни, там, в 55 лет услышали эту фамилию. Мгм. И вот мы делали этюды на показ, на зимний по картинам. Мгм. Да, мы брали картины, они сами выбирали. Мгм. Естественно, взяв картину, ты же должен знать, что за художник, что-то о нем хотя бы. Да, если уж они до музея не дойдут, то Да, надо хотя бы, перерыть пускай кучу они хотя бы это. художников, чтобы найти то, что тебе нравится. Я вчера, у меня это было занятие, ну, правда, это со взрослыми, и меня вот как раз это... Я вот не понимаю, в чем прелесть Моны Лизы. Ну, вкратце пришлось Да. объяснить, потому что, ну, понятно, что она там по размерам-то, как говорится, Да. но и вокруг много китайцев, может быть, не восхитит. Но надо, чтобы восхищаться, надо, конечно, историю знать и Да. хоть как-то соприкоснуться. Да. Если Да. уж не дойти в Пушкинский музей, не дойти там в Третьяковку, не съездить в Питер погулять да, то хотя бы, как говорится, Ну, сейчас все-таки, в да, телефончике можно... всемирная сеть интернет дает Да, нам массу собственно, ты возможностей. не можешь походить, то можешь погулять, как это... Да. Виртуально, да. Тоже неплохо. Последнюю работу, которую Да. делали в студии, которая, может, свежа, такой, мы спрашиваем, может быть, типа, я не знаю. Причем сам Которую я ее делал. приложу в руку. Причем сам ее делал. Да. Да. Как называется? И где показываем, и где, Да. куда вообще планы, куда ее это? Да. Работа называется «Ворон». Это Эдгар По. Да, мы такие берем сложные штучки. Родители часто мне говорят, чего для такого возраста такие сложные, такой сложный материал берете. Я думаю, что они умнее, чем нам кажется, наши дети. Они в состоянии. Вполне. Я думаю, что да. Во-первых, они приучены в театральной студии, что бы мы ни делали, сначала обсудить, проанализировать, высказать мнение. Это всегда, что я им говорю всегда, это никого не слушайте и на слово не верьте. Выслушал, обдумал, сформировал свою точку зрения. Всегда. Вот если первоначально, допустим, давайте вот это делать. Вот первоначально это видность не загорается, ладно, тогда можно туда не идти. А если есть какой-то ответ, они могут это проанализировать. Да. Понятно, потом в процессе наступает период, когда это все закончится. Но если вот первоначально вот этот импульс, они понимают о чем, и они хотят это, у них вот даже если... Я что-то про любовь все тут, их это втягиваю. Да, они же это все, для них это все смущение, это все всегда, но вот есть по-настоящему, прочувствуют стих, Да. если по-настоящему вот эту историю вот наложат на себя, вот здесь вот, да, как будто их своя. Иногда я забываю, все сижу, слушаю. Да. Иногда они удивляют, они делают так, как ты не в состоянии их научить. Они сами вот. Да. Наша задача, как сказать, этому научить нельзя. Задача помочь раскрыть. Ну да. да. И ты даешь технику, Ну, конечно, да, это понятное есть, дело. Но в остальном-то, что такое актер? Тело, эмоции, голос. Ну, в принципе. И голос это тоже тело. Ну, в Потому что принципе, работа А эмоции-то не у каждого есть. Ты только дай этому выбраться куда-то наружу. Направить психофизику да. в нужное русло. Это же у всех, поэтому, когда
спрашивают, а как вы вот не отбираете? Да как отбирать, когда вот это все тело, голос, эмоции, оно у всех есть. Ну, правильно, потому что даже в театральном вузе ни один художественный руководитель, ну, мастер курса, он не знает, как студент, как он себя поведет, куда он Абсолютно. это для них тоже всегда такой, ну, как не риск, не страх, а в плане того, что а вдруг я ошибся Да, в этом плане. да, так очень часто выстреливают те, на кого вначале не обращают внимания совершенно. Да. Ну, вот это часто бывает. У нас бывает, ребенок пришел в 1 классе и к 10 вдруг выдал такое. Вдруг. Ну, вот и такое бывает. У всех своя скорость движения в этом смысле. У всех свой Да. разный темп, ритм, все потихонечку. А бывает наоборот, на занятии человек сидит, вот даже вот в группе у меня есть персонаж один, вернее одна. Вот все очень где-то в уголке, вот это вот Да. все. А когда отчетный вот этот вот показ Да, или раз. что-то, фу, и ты Да. понимаешь, почему раньше мне этого не Этот показывали? персонаж у нас вышел на очный этап конкурса чтецов Международного театрального фестиваля. Ясно? Персонаж, наверное, поймет. Да мы можем назвать. Можем, А конечно. давай так, на раз, два, три называем имя. А то вдруг мы про разного ребенка говорим. Раз, два, три. Таня Таня. Дроздова. Да. Но у нас не только Таня, там вышли 4 человека. Это очень приятно. Лера Дубовицкая, которая к нам ходила. Ну, Мгм. читать продолжает ходить. Мгм. Таня, Катюша Алексеева, тоже Мгм. из Таниной же группы. И Жень Котова. Ворон. Где Да, показывать? Где Ворон. чего? Ну, первые Планы, первые да. показы А то сделали, чтобы не состоятся. положить в ящик. Да, первые показы состоятся 15 марта. Мгм. Значит, мы показываем, придут, у нас аудитория будет из соседней школы 2 9 класса, хотят Мгм. посмотреть, мы их приглашаем. Почему интересно школьников приглашать? Потому что, во-первых, для них это неожиданно. Формат работы не очень обычный, скажем так, Мгм. для неискушенного зрителя. Тема и произведение сложное. И мне интересно потом пообщаться со зрителем. Мгм. Чтобы наши артисты ответили на вопросы, которые зрители Мгм. будут задавать. Если вдруг что не поняли. Да, да. Это тоже очень важный момент. Мгм. Вот, поэтому это первое. Потом вот к нам 28-го уже приезжает еще коллектив один Да. посмотреть. Вот. Это я так удачно там в одно место зашел, договорились, чтобы... Да. Ну, такой В же общем, провести формат, чтобы они, да, во-первых, вот, и с другим коллективом познакомились, да, тот коллектив тоже покажет свою работу, и да. потом, соответственно, пообщались, кто Да, что... потом очень хочется пригласить, вот коллектив у нас тоже к нам приезжал несколько раз из Мытищ, «Страна чудес», мы очень дружим. Ну, глядишь, Тоже. может быть, тоже какой-то день это Вот, организовать. да, это организуем, вот мы это хотим дело. посмотреть, что у них за год новенького, свое Да. показать. Юль, ты не задала мне ни одного вопроса. У меня Да. нет вопросов к тебе. Не, ну, во-первых, я думаю, что Вот. с самого первого видео всем нашим зрителям интересно узнать про педагога, который с нами, к счастью, работает много лет, и с детьми, со взрослыми. Да, как ты вообще пришел, профессиональный актер театра и кино? Да вот Что как. тебя занесло в педагогику, Василий? А вот на это мы будем отвечать уже на следующей встрече и на следующем нашем выпуске. Для того, чтобы оставить небольшую интригу, поэтому подпишитесь, чтобы не пропустить продолжение, когда меня будут спрашивать все обо мне, так сказать, всю подноготную. И расскажу, как я вообще зашел Я подготовлюсь. случайно. И так затянуло и остался здесь. Да я тоже все случайно. Да мы все как-то вот... Так Ну, в принципе, случайные люди в камине. Поэтому подпишитесь, чтобы не пропустить следующее видео. А сегодняшний выпуск мы приурочили. Почему мы сегодня собрались? Потому что сегодня 8 марта, и я, во-первых, Юль, поздравляю тебя, оставаться всегда такой же прекраснейшей, талантливейшей, чуткой, матерью родной. Хорошо. Согласна. И я поздравляю всех женщин, девушек, мам, бабушек с этим прекрасным весенним днем. Надеюсь, скоро будет яркое теплое солнце, и эти сугробы растают в эту самую снежную зиму за последние 25 лет. До свидания! До свидания.